Епископ Вениамин Милов. Письма из Владимира. Июнь 1936 года. Дорогой, в твоем возрасте закладывается фундамент будущих привычек, поэтому как важно для тебя привыкать ко всему доброму сознательно, усидчиво и серьезно теперь же. И самый важный навык, знаешь какой? Это привыкнуть пред невидимым Спасителем ходить, как пред живым, читать о его жизни в Евангелии и духовных книжках, поверять ему на молитве все свои скорби и радости, просить его благословения на все свои дела и, главное, чувствовать его. Для этого не небрежничай никогда в молитве, ведь нас ожидает телесно могила, а душа пойдет к Богу, где молитвою люди черпают счастье вечной жизни. И ты всякий раз, как истово помолишься, делаешь новый шаг, новое приближение к вечному своему счастью. Ради научения жизни вблизи Бога и в Боге ты и в церковь ходишь. Если перестанешь быть усердным к молитве, то сделаешься чужим для Бога, осиротеешь для жизни в нем. Еще к чему тебе необходимо привыкнуть, это к открыванию Спасителю на молитве своих огорчений. Что не огорчит тебя, о всем пред иконой говори Господу, который на всяком месте присутствует, слышит и видит нас. Господи, помоги мне исправиться, утешь меня, спаси меня от горя, и выскажи самое горе и нужду свою. Здесь лежит начало живого отношения к Богу. Христос с тобою.